Твоя клиентка пришла с трещиной? Что же с ней делать? И речь не про клиентку. Шутки в сторону и начинаем действовать. Максимально убираю старое покрытие и вырезаю трещину. Делаю стандартную подготовку ногтя и наношу подложку. В зоне трещины делаю мокрый пол и выкладываю каплю геля. Тонкой кистью помогаю себе распределить гель, создавая боковую стенку ногтя. Сушу в лампе. Делаю мокрый пол по всей поверхности ногтя. Беру каплю геля и выкладываю его в своей привычной технике. Особое внимание уделяю укреплению торца. Сушу в лампе, опиливаю поверхность и изнанку. Перекрываю все топом, и вот такой результат у меня получился.